Хай. Здравствуйте, граждане, председательствующие заседатели. Гутен так, шалом и прочие разные эпитеты из русского и не очень языка приветственные. Так вот же, ребятишки мои, что я вам хочу рассказать-то. Как вы уже заметили, построил папка каминчик очередной. Очень интересный. А интересный он вот в чем. Сейчас буду обозначивать. Во-первых, в строках письма, как говорится, как я уже обозначено было, этот камин будет в стиле у нас барокко, в котором, в очень интересном. Кто, кстати, из ребят знает, что такое стиль барокко? Я тут недавно соспорил с одним, чем барокко от рококо отличается. Или рококо. От рококо, да, от рококо. Получается, вот, стиль барокко будет. Кому интересно, посмотрите. Но я, по-моему, выкладывал там его будущий образ, предполагаемый. Интересно будет выглядеть. А суть-то вот в чем. Что здесь будет у нас? Тут у нас получается, вот, сейчас вот камин. Так-то красиво, да, горит? Ой, блядь, я сам не могу, красотища, куда деваться. Суть в чем? Здесь будет стена стоять, вот прям, вот так встану. За подлицо с этим камином, вот она вот здесь пройдет стенка, то бишь камин, вот эта вот стена, сам передняя стенка камина, портал, вот это все, это будет на одном уровне со стеной. Как это называется? На одном уровне, да? Утопленный в стену. Да, утопленный в стену будет. То бишь вот эта вот вся конструкция, она не будет выдаваться сюда ни насколько. И здесь встанет, прилепится просто, на фокус давай настраивайся. И здесь прилипнет просто лепнина потом на стену. И он будет, красота будет, короче. Суть в чем, еще один необычный элемент применил, как кто может заметить. Построил вот эту стену, вот эту, и вот эту, как можно видеть, на ребро. Интересно получилось, как бы ничего сложного, но смотрится великолепно. Хотел и вот эту переднюю стену поставить на ребро кирпич, но не поставил, потому что там делать зуб. Вот я сделал зуб, как видно, вот он, начинается вот два ряда ровно, а это начинается сюда с изгибом. Вот примерно 30 градусов, здесь примерно 25 получилось что-то. 23, наверное, 20-25, что-то такое. Короче, неважно, главное получилось. И я подумал, что если я буду ставить вот так вот елочкой его под 45 вот здесь, плюс еще ломать зуб, короче, ребятки, это по-русски говоря изъеб будет конкретный. Как это сделать? Можно теоретически, да, конечно, но очень сложно. Короче, не рискнул я. И как это называется? Смолодушничал, да, наверное? Мне кажется, и так получилось красиво. Да. А тут еще такой момент, я знаю, что подумал, в какую сторону ее, то ли вот в эту делать ребро, то ли вот в эту, потому что с этой стороны вот так идет, с этой вот так. Короче, выбрал я решение и сделал все прямо. Сделал, все как обычно, красота горит, как огонь. Сделал, как обычно, зуб каминный. Вон там дырка. Отверстие трубное. И еще такой момент интересный-то. Получилось у нас здесь интересный такой дом. Двухэтажный дом. Получается, вот мы сейчас на первом этаже находимся. Потом труба проходит через второй этаж. Потом проходит через чердак, высокий чердак, там больше 3 метров чердак еще. И потом выходит на крышу. И на крыше еще 1,5 метра там, наверное, пришлось сделать. С облицовочного выгнал там под конец. Короче, такой интересный момент. Труба получилась где-то 7,5 метров. 7,5 от вот этого, от вот этой части. Вот здесь 1,5 и туда, там 2-й этаж, 3-й, там крыша, ё-моё. Короче, многоуровневая труба. Еще один момент такой интересный. Задвижка моего собственного изобретения и изготовления и выдумки. А получается, вот задвижка поворотная, вот в этом положении открыта.
Ну, ее надо было показывать, да, ее надо было показывать, когда ее монтировал, да, гораздо интереснее, так ничего не понятно. Ну, суть в чем? Задвижка простецкая, просто делается просто из куска металла и куска прутка металлического. Но высокодейственная, высокоэффективная. Так, получается, вот она, видишь, раз вот так открыта, она все в нормальном положении всегда открыта. Вот как ее не поставь, она болтается и стремится вниз. А если надо закрыть, просто вот так раз, оп, там просто упорчик такой я сделал, проволоку, шестерку положил, и она, закоптила, закоптила камин. Камин закоптил, как сообщил мне младший научный сотрудник. Да? Привет всем. Андрюха, привет, Вика тоже передал. Ну, так и вот же, ребятки, председательствующие заседатели, граждане, смотрящие, свистящие, подсвистывающие. Что я вам скажу? На этом хоп. Дальше не буду показывать по этажам там бегать. Ну что, труба да труба идет, что-то, кого там смотреть. На этом хоп, дверкой хлоп, ножкой топ, пойдем до следующего объекта. Сейчас, ну все, ладно, не буду многословить. Пока.